Привет, ребята! Сегодня мы с Миланом открываем большую трехуровневую парковку. Да? Покажи, давай покажем ребятам, какая у нас парковка. Смотрите, вот такая, с 3 этажами. У нас есть здесь три машины, вертолет и целые этажи, да? Да. Будем смотреть? Надо открыть. Желтая, белая, красная и синий вертолет. Да? Это для этажей, да? Чтобы построить этаж. Держи, давай. Вот сюда. Вот сюда. Сильно так. Вот, это наш будет первый этаж, да? Так, Милан построил уже первый. Помогает маме, да? Теперь держи еще нашу колонну. Держать. Так, смотри, нужно перед. Вот. Следующий этаж. Да. Смотри, какие этажи, да? Класс. И у нас машинки будут съезжать с этажей, да? Это большая Милана парковка. Класс. Супер, да? Да, класс. Это Милана парковка большая. Вот. Давай еще третий этаж у нас. Вот такая у нас трехуровневая парковка. Сейчас мне Милан помогает ее поставить. Вот так. Класс. Теперь что мы берем? Дорога, да? Это откуда у нас будут спускаться? Это у нас отсюда будут спускаться машинки, да? О, есть. Готово? Еще у нас остался один этаж. На первый этаж, да? Вот это теперь нужно нам прицепить сюда. Это будет вертолетная площадка. Правильно? А у нас же есть инструкция. Если мама что-то не поймет, у нас есть инструкция. Давай будем писать по инструкции. Вот наша инструкция. Мы покажем. Если будет сложно, то можно сложить по инструкции. Вот, вертолетная площадка у нас уже есть. А это на что? Шлагбаум, чтобы машины проезжали, да? Вот, ее нужно сюда поставить. Давай ставить. Давай, тебе поможет, да? Вот, это нужно. А, смотри, у нас еще есть вот такие вывески, видишь? Что это у нас тут есть? Супер Стар. Да? Супер паркинг гараж. Парковочный гараж. Нам нужно сюда ее поставить, так красиво вывеску. Чтобы машинки знали, куда нам нужно ехать. А вот здесь что у нас? Указатели, да? Где можно заправиться, где можно покушать. Смотри, какой-то у нас повар классный, да? Готовит что-то. Парковка, где можно остановиться. Это внизу у нас должно быть. Вот здесь внизу тоже она должна прицепиться. Вот так вот. Видишь, что машинки ехали? Их было видно, да? Вот такие у нас вывески есть. Классные, да? Опять авария? Смотри, а чего нам не хватает в этой парковке? Она какая-то скучная серая, да? Тут надо наклеить. Такие все знаки, знаки, вот смотри, какие у нас есть. Вау, смотри, сколько наклеек. Классно, дорога
как Милану нравится парковка. Он прям вошел в азарт. Пожалуйста. Я тебе буду показывать, куда надо выезжать. Клей вот сюда, вот смотри, видишь? Чтобы машина могла выехать. Ровненько вот так. Да. Вот, смотри, я вам покажу. Теперь вот сюда вот ты должен ее приклеить. Да. Только переверни. Нет. Вот так, чтобы вниз стрелочка была. Еще переверни. Вот так. Молодец. Так, вот так, смотри. Ты мне будешь помогать. Вот сюда клеить. Вот туда Вот и сюда. нет, все. Давай. Давай, тут буду закончу держать, а ты его туда вниз. Почти вниз, ниже. Да, молодец. Так. Все, так и готово. Готово. И я это все. Давай. Нужно их приклеить вот здесь. Клей. Вот здесь Да, сверху. уехал. Есть? Да, есть. Молодец. Давай, клей сюда круг. Тут видишь, машина разворачивается вот здесь круг. На развороте, да? Да. Ой, смотри, как умничка красиво приклеила. Давай. Миля, и тут Миля. И там Мила приклеила, да? Ну что, Мила, мы сложили нашу классную парковку. Да, столько наклеек было здесь. Теперь она приобрела такой красочный вид. Сломой машина касси. Машина уже на ремонте стоит, да? Давай еще попробуем желтую, протестируем, как она будет по горочке спускаться. Вот, смотри, как классно. Валя! Ой, ну почему авария? Еще не авария. А сейчас может быть авария. Ой, вон, Съезжает наша белая машина вон. и встречает монстр трака. Объезжает его и будет сейчас ехать на заправку, да? А вот так. Ой, а здесь шлагбаум, нужно открыть шлагбаум. Заезжает на заправку и все будет заправляться. Все, машина. Классная парковка Все, у нас, да? машина. Ты доволен парковкой? Да. Класс! Ну что, спасибо, друзья. Подписывайтесь на наш канал, ставьте лайк. Пока-пока!